Всем привет! Сегодня у нас на шумоизоляции крыши находится Camry в 40-м кузове, и здесь есть один нюанс. Владелец приехал на шумоизоляцию крыши, потому что у него с правой стороны в верхней части крыши появился щелкающий звук на неровности, который проявляется при нагреве автомобиля на солнце. Так, крышу раскидал. На лобовом стекле Camry есть вот такие вот направляющие, и именно вот эта направляющая издает щелкающие звуки. А конкретно вот такие. Звук идет вот из этого места. Откусывать вот этот направляющий ни в коем случае нельзя, потому что есть вероятность, что сломается лобовое стекло. Первым этапом проложил вот такую тонкую флисовую ленту. Щелчки пропали, но неизвестно, насколько ее хватит, потому что она очень тонкая, а толще туда ничего не проложить. Сейчас зальемся это еще герметиком. Так, ну все, герметиком, короче, промазал. Флисовую ленту туда еле как затолкал. Ну а дальше владелец покатается на автомобиле, посмотрит, пропал скрип или нет. Ну а если что, обшивка снимается на Camry за полчаса. Поэтому в крайнем случае придется снять ее еще раз. Всем пока.